Друзья, всем привет! С вами Нижегородский трубочист. Сегодня мы находимся на очередной крыше и изучаем дымоход камина. Поскольку строилось все давно, камин давно не эксплуатировался, но сейчас у жителей какая-то появилась вода внутри дымохода. Сейчас пытаемся найти дымоход, каналов много, отдельно стоящей трубы нет, строилось все давным-давно, поэтому сейчас для начала будем пытаться понять, какой наш канал. Будем сейчас снизу поднимать щетки в дымоход, а здесь сверху уже пытаться по этому анализировать, какой наш канал, потом будем опускать камеру и изучать этот канал уже более детально. Друзья, вот нашелся дымоход. Как видите, конструкция очень интересная, не совсем понятно, как все это эксплуатировалось. То ли на момент монтажа не было еще вот этого количества проводов. Сейчас, если мы заказчику все это покажем, мы думаем, он тоже очень сильно удивится. Дымоход, конечно, мощный, черная труба, 100 лет с ним ничего не будет. Но на всякий случай сейчас его мы тоже продиагностируем, посмотрим, целиковая ли эта труба до низа или нет. Ну и заказчику, наверное, будем давать рекомендации такие, что мы в таком ключе это эксплуатировать точно нельзя, потому что дымоход прямой, и вот эта вся оплетка проводов просто поплавится. Либо что-то здесь нужно переделывать, либо его просто консервировать. Дымоход, в принципе, нареканий никаких по нему нет. Труба полностью как бы цельная от верха до самого низа. Попадание осадков в дом — это просто отсутствие дымника так называемого. Поэтому как бы это уже сейчас будем обсуждать с заказчиком, будет он это все эксплуатировать или нет, потому что вот эту паутину, ее 100% уже никуда не уберешь. С вами был Нижегородский трубочист. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока! Thank you.